1993 году под лапами сфинкса пустили радар. Небольшая команда, американские ученые, сейсмическое оборудование прямо на плато Гиза. Они искали аномалии в скальной породе и нашли. Под левой передней лапой пустота, под телом еще несколько пустот. Все с одной характерной чертой, которая делала их особенно интересными. Слишком правильная форма для природного карста. Данные зафиксировали, частично опубликовали, а потом запросили разрешение продолжить работу с лучшим оборудованием, с независимой командой, с верификацией, и получили отказ. После этого снова отказ и снова на протяжении 30 лет. Пустота под сфинксом до сих пор не вскрыта, не верифицирована, не объяснена. Но чтобы понять, почему эта история вообще случилась, нужно вернуться на 2 года раньше. Человеку, который смотрел на тело сфинкса и видел то, чего не замечали египтологи. 1990 год. Роберт Шох, профессор геологии Бостонского университета, едет в Египет. Его пригласил Джон Энтони Уэст, независимый исследователь с идеей о том, что сфинксу 1010 лет. Шох – скептик. Он слышал такое, но посмотреть готов. И когда он смотрит на тело сфинкса, у него возникает вопрос, который египтологи до этого просто не ставили, потому что этот вопрос геологический. Как именно разрушался известняк? Ветровая эрозия оставляет горизонтальные следы. Песок летит поперек, режет снизу, шлифует. Это одна подпись. Водная эрозия – другая. Дождь сверху, вода по вертикали, глубокие борозды, уходящие сверху вниз. На теле сфинкса Шох видит второй паттерн. Он делает то, что делает любой геолог в такой ситуации. Берет сравнительные данные, смотрит на известняк рядом. Те же породы, тот же карьер, та же эпоха строительства. Степень выветривания у тела сфинкса значительно выше, и характер другой. Дальше климатология. Когда в Гизе шли дожди, достаточные для такой эрозии? Ответ – примерно 10 тысяч, 7 тысяч лет до нашей эры. Влажный период, Сахара как саванна. Потом климат сместился. 3000 лет до нашей эры, ко времени 4-й династии и принятой датировки сфинкса, в регионе уже была пустыня. Вывод по Шоху. Если эрозия водная, сфинкс стоял здесь, когда шли дожди. Ему не 4500 лет, а как минимум 7000, скорее 10 тысяч. В 1991 году он выступает с этим на конференции Геологического общества Америки. Теперь честно о другой стороне, потому что она есть. Традиционная египтология датирует сфинкса правлением Хафры, фараона 4-й династии, около 2500 года до нашей эры. И это не просто так принято, это обосновано. Сфинкс входит в единый архитектурный комплекс. Долинный храм, погребальная дорога, блоки известняка из рва вокруг сфинкса, использованные при строительстве этого же храма. Британский музей дает стандартную рамку именно отсюда. Сфинкс представляет Хафру, и все вокруг него это подтверждает. Контраргументы по эрозии тоже есть. Часть специалистов указывает на неоднородность известняка. Тело сфинкса вырублено из слоев разного качества, и более мягкие слои могли выветриваться быстрее вне зависимости от типа эрозии. Есть гипотезы о солевом выветривании, когда вода поднимается изнутри породы и разрушает поверхность характерными вертикальными бороздами. Периодические осадки даже в засушливом климате тоже не исключены полностью. Ни одно из этих объяснений не было опубликовано как прямое геологическое опровержение с альтернативным измерением. Но это не значит, что их нет. Это значит, что дискуссия не завершена. Именно это и создает пространство, в котором появляется следующий шаг. Итак, 1993. Возвращаемся к тому, с чего начали. Шох, Уэст и сейсмолог Томас Добецкий проводят геофизическую разведку прямо на плато. Метод сейсморазведка. В породу посылаются звуковые импульсы, они отражаются от пустот и слоев разной плотности. Датчики ловят эхо. На выходе карта того, что под поверхностью. Так нефтяные компании ищут месторождения. Так археологи находят погребенные объекты. Под левой передней лапой аномалия. Эхо возвращается не так, как от сплошной породы. Там пустота. Под телом еще несколько пустот. Что делает эти аномалии особенно интересными? Их форма. Природные пустоты в известняке – карстовые полости, обычно неправильные, хаотичные. То, что зафиксировано здесь, имеет более регулярные контуры. Само по себе это не доказывает рукотворное происхождение, бывают и геологические объяснения. Но именно это делает аномалию достойной проверки, а не закрытия.
Данные частично публикуются. Шох ссылается на них в последующих работах. Технически чистый инструментальный результат. Под сфинксом зафиксированы аномалии сейсморазведкой в 1993 году. Что дальше по науке должно было произойти? Независимая верификация. Другая команда, другое оборудование, другой метод. Это стандарт. Вот этого-то и не случилось. Здесь важно не упростить. Легко сказать. Один человек закрыл тему. Захи Хавас, многолетний директор, генеральный секретарь, министр, действительно контролировал доступ к египетским объектам десятилетиями. И именно при нем команда Шоха раз за разом получала отказы на дополнительную геофизическую разведку сфинкса. Но Хавас не причина, он симптом. Под сфинксом не копают по той же причине, по которой многие неудобные научные вопросы зависают в институциональном лимбе, потому что вокруг них образовалась система интересов, в которой ни у кого из ключевых игроков нет стимула открыть ящик. Первое – суверенитет. Египет четко обозначил, иностранные команды не получают автономного доступа к национальному наследию. Это политически понятно и исторически обосновано. Но в практике это значит, что любое исследование проходит через египетские институты, с египетским соавторством, в египетских временных рамках. Второе – репутации. Если под сфинксом окажется что-то рукотворное и очень древнее, это не просто уточнение датировки, это переписывание части истории цивилизации. Для людей, которые потратили карьеру на стандартную версию, это экзистенциальный риск. Третье – туризм. Гиза – один из главных туристических объектов мира. Миллиарды долларов в год. Открытые вопросы – плохой бизнес. Нужна стабильная история. Четвертое, и об этом дальше, сама тема была так плотно загрязнена эзотерикой, что серьезным учреждениям было проще дистанцироваться от нее полностью, чем разбираться, где наука, а где фантазия. Это не заговор. Заговор – это когда люди договорились. Здесь система, где каждый защищает свое. И совокупный результат тот же. 30 лет без независимой проверки. Вот человек, который невольно стал главной проблемой для этой темы. Эдгар Кейси умер в 1945 году. Спящий пророк. В своих трансовых чтениях он описывал зал записей, хранилище знаний Атлантиды, спрятанное под сфинксом между лапами. К 90-м пророчество Кейси и сейсмические данные Шоха оказались упакованы в один и тот же медийный нарратив. Ученые нашли зал Атлантиды. Это загрязнило тему настолько, что у любого учреждения появился простой способ не разговаривать о ней по существу, просто указать на этот контекст. Вот разница, которую нужно держать в голове. Аномалии под сфинксом зафиксированы инструментально, что именно там неизвестно. Это может быть что угодно. Карст, засыпанный ров, старая строительная шахта. Ничего значимого. Называть это залом записей значит делать заявление без данных. А именно это и дискредитировало тех, у кого данные были. 2017 год. Журнал Nature. Международная команда публикует результаты проекта Scan Pyramids. Внутри пирамиды Хеопса обнаружена неизвестная полость. Длина около 30 метров. Никто не копал. Использовали мюонную томографию. Мюоны – частицы космического происхождения. Пронизывают твердые объекты, но задерживаются в плотном камне больше, чем в пустоте. Детекторы вокруг пирамиды, и ты видишь тень от пустоты изнутри. Без разрушения, без разрешений на раскопки. Физика, которой 70 лет. Метод, который теперь прошел верификацию на одном из самых известных объектов в мире, в 300 метрах от сфинкса. Что это значит? Технология, позволяющая проверить аномалии 1993 года, существует, работает и доступна. Стоимость такого исследования – несколько миллионов долларов. Меньше, чем один сезон документального сериала об Египте. Разрешение на применение мюонной томографии к сфинксу до сих пор не выдавалось. По заявлениям 2023-2024 годов о новых находках под сфинксом академическая наука публикует в рецензируемых журналах, а не в пресс-релизах. Пока публикации нет, это не результат, это заявление. Давайте зафиксируем позиции. Водная эрозия на теле сфинкса задокументирована Шохом. Его интерпретация геологически аргументирована. Традиционная египтология отвечает на это архитектурным комплексом Хафры, неоднородностью известняка и альтернативными механизмами выветривания. Дискуссия открыта.
Консенсуса нет. Аномалии под сфинксом зафиксированы сейсморазведкой в 1993 году. Независимой верификации не было. Природа аномалий неизвестна. Что там находится, неизвестно. Это может быть естественная полость, искусственная камера, что-то незначительное. Без вскрытия или детального неинвазивного сканирования ответа нет. Атлантида, зал записей, артефакты утраченной цивилизации. 0 данных. Это не наука. Вот состояние спора. Две проверяемые гипотезы. Стандартная датировка верна, аномалии объясняются геологически. Или датировка Шоха ближе к реальности, аномалии рукотворные. Обе поддаются проверке. Ни одну из них не проверили как следует. Это не конспирология, это не закрытый вопрос. Вот что действительно странно. Мюонный детектор нашел тайную комнату в пирамиде Хеопса прямо рядом, в 2017. И это стало публикацией в журнале Nature. Та же технология, тот же регион. 30 метров тайной полости в пирамиде. Это открытие. Несколько метров потенциальной аномалии под сфинксом. Это до сих пор белое пятно. Не потому что технологий нет, не потому что ученых, которые хотели бы проверить, нет, не потому что денег нет, а потому что образовался узел. Суверенитет над культурным наследием, академические репутации, туристическая индустрия, страх дать медийный кислород атлантологам, бюрократия, которая устроена так, что самый простой ответ – это «нет, следующий». Никто не прячет правду. Просто система работает так, что вопрос не задают. И пока этот узел не развязан, под сфинксом стоит задокументированная аномалия, которую можно проверить неинвазивно, срок нескольких месяцев, с уже существующей технологией. 30 лет, нетронутая. Но сфинкс не единственный древний объект, который словно не хотят открывать до конца. Есть место еще страннее. Гёбекли-Тепе. Его не просто нашли под землей, его кто-то сам закопал. Почему? Смотрите прямо сейчас.